Говорят, достаточно просто слушать Шива-Пурану, чтобы даже самые тяжелые грехи растворились, как тьма перед рассветом. Не через обряды, не через жертвы, а через слушание, через сам звук, в котором живет Шива. Этот звук очищает душу. И сегодня история, подтверждающая это чудо. Но перед началом, как всегда, наш маленький ритуал благодарности. Пожалуйста, оплатите свою дакшину, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Так энергия знания продолжит движение и вернется вам во благо. Этим действием вы поддерживаете пространство ведической мудрости. Дайте свету знания возможности коснуться тех, кто этого по-настоящему желает. В первой серии мы слушали славу Шива-Пураны, слова, которые открывают врата к священному знанию. А теперь начинается само повествование, раздел, который называют Шива-Пурана Махатьма. Это не миф и не легенда, а часть древнего обряда – слушания. Каждая история здесь раскрывает силу самого акта слушания. Как звук может очищать, как внимание превращает слова в освобождение. Сегодня первая из этих историй – история Девараджи, чья душа, погруженная во тьму, обрела свет лишь благодаря слушанию имени Шивы. Шаунака сказал: «О Сута, благословен ты безмерно, ты самый удачливый среди знающих величайшую истину. Из своего великого милосердия ты поведал нам этот божественный чудесный рассказ». Мы услышали это чудесное повествование, которое уничтожает бесчисленное множество грехов, очищает сердце и приносит радость Господу Шиве. Благодаря твоему милосердию мы со своей определенностью поняли, что нет ничего столь драгоценного и прекрасного, чем это повествование. Кто те грешники эпохи Кали, что очистились от грехов благодаря этому повествованию? Просвети нас, пожалуйста, доставь радость всему миру. Сута сказал: посредством повествования закоренелые грешники, нечестивцы, погрязшие в пороках и люди, склонные к распутству, обретают чистоту. Посредством этого жертвоприношения знаний даже в эпоху Кали те, кто постоянно прибегает к обману, жестокие по характеру, также очищаются от грехов. Посредством этого жертвоприношения знания даже в эпоху Кали те, кто постоянно предаются греховным деяниям, и лукавые люди с порочными наклонностями, также очищаются от грехов. В связи с этим в качестве примера расскажу вам древнюю историю, одно слушание, которое полностью разрушает все ваши грехи. В городе Керат жил один брахман. Кераты – это народность Древней Индии, находящаяся вне ведической системы, и поэтому относима брахманическими авторами к варварским. Он был крайне беден и лишен брахманского знания. Он торговал различными видами горячительных напитков и питал отвращение к поклонению богам и делам благочестия. Он никогда не совершал ежедневной молитвы и подношения священному огню. Он всегда, не колебаясь, обманывал доверчивых людей. Звали его Девараджа. Когда убийством, когда различными видами обмана, он грабил брахманов, кшатриев, вайшей, шудр и других людей. Так отвратительными способами он со временем нажил много богатства. Но был он таким грешником, что не тратил даже мельчайшей части своего богатства на дела благочестия. Однажды тот брахман пошел на озеро совершать омовение. Там он увидел блудницу по имени Шобхвати, и вид ее чрезвычайно возбудил его. Видя, что богатый брахман стал ее добровольным рабом, прекрасная женщина невероятно обрадовалась. От ее обворожительных речей сердце брахмана наполнилось любовью. Он решил жениться на ней, и она согласилась выйти за него замуж. Так во взаимной любви они весело прожили много лет. Когда они сидели, лежали, ели, пили и развлекались друг с другом, то были как две капли воды похожи на любую другую супружескую пару. Хотя его мать и отец, законная жена, и другие снова и снова увещевали его против такого образа жизни. Он не обращал на их слова никакого внимания и продолжал свои греховные дела. Однажды он впал в такое бешенство, что под конец ночи, когда его мать, отец и законная жена спали, убил их и завладел их богатством. Безумный от страсти и куртизанки, он отдал ей все свое богатство, а также богатство его отца, матери и первой жены. В
компании этой блудницы он ел все виды запрещенной пищи, пристрастился к вину и крепким опьяняющим напиткам, а также принимал пищу с того же блюда, что его сожительница. Однажды случилось так, что он зашел в город Пратикштана. Там он увидел храм Шивы, где собирались святые люди. Пока он оставался там, его поразил сильный жар. Он слышал проповедь о Шиве, которую произносил Брахман. Больной жаром в конце месяца Брахман Деварадж умер. Его связали веревками слуги Ямы и поволокли в обитель своего господина. Между тем слуги Шивы, одетые в белое, все тела которых были умощены священным пеплом, с бусами из рудракши и с трезубцами в руках, в гневе покинули Шивалоку и явились в обитель Ямы. Они усыпали слуг Ямы бога смерти угрозами и побили их. Освободив Девараджу из их тисков, они усадили его в дивную небесную колесницу. Когда они вот-вот должны были отправиться на Кайлаш, страшный шум и крики поднялись посреди обители Ямы, услышав который сам Дхармарадж вышел из своего дворца. Увидев 4 посланников свыше, которые выглядели в точности как сам Рудра, Дхармарадж, сведущий в добродетельном поведении, почтил их как принято. Посредством своего ока мудрости Яма узнал их всех, и страха он ничего не спросил у исполненных величия слуг Шивы. После того, как Яма должным образом почтил их, они удалились на Кайлас и передали Брахмана Шиве, самому океану милосердия и божественной матери Парвати. Воистину благословенно повествование Шивы Пураны, святейшие святых повествований, благодаря одному только слушанию, которого даже величайший грешник становится достойным освобождения. Великая область Садашивы есть высочайшая обитель и наивысшее состояние, которое знатоки Вед превозносят как то, что пребывает выше всех миров. Девараджа, падший брахман, пристрастившийся к вину, пылавший страсти к блуднице, убийца собственного отца и матери законной жены, который жаждой денег убил множество брахманов, кшатри, вайши, шудр и других людей, достигнув этого высшего мира, сразу же освободился. То, что вы сейчас услышали, это часть особого раздела, который называется Шива Пурана Махатмья. Это еще не сама Шива Пурана, а ее священное преддверие. Слово Махатмья означает величие или слава. Почти у всех Пуран есть такие вступления. Они не рассказывают мифы, а объясняют, почему данный текст священ, кому и как следует его слушать, какие дары приносит само слушание и в каком состоянии сердца нужно входить в это знание. Поэтому первые истории о Джваранджи, Чанчуле, Биндуге – это не случайные легенды. Они живые примеры силы слушания Шривана Шахти. Люди, просто слушавшие Шива Пурану, очищаются, получают прощение и освобождение. Эти главы подготавливают нас, слушателей. Это своего рода ритуальное очищение перед тем, как войти в саму историю сотворения, которая начнется позже в разделе Видишвара Самхита. И пока мы еще здесь, в Махатме, Шива Пурана словно учит нас слушать по-другому, не ушами, а сердцем. Такова история Девараджа, душа, которая обрела путь к освобождению лишь только через слушание. Эта история напоминает нам, не важно, кто мы были, важно, что мы готовы услышать. Ведь когда сердце открыто, даже одно имя Шивы способно растворить тьму. Слушание становится медитацией, слушание становится молитвой. Пусть каждый звук, исходящий из Шивы Пураны, несет вам очищение и свет, индование пространства ведической мудрости, место вашей силы. До новых встреч! Namah Shivaya.